Легендарная актриса, мастер художественного слова. К столетию со дня рождения народной артистки Советского Союза Веры Кузьминой посвящен ряд мероприятий. В Чувашском ТЮЗе состоялось открытие межрегионального фестиваля национальных театров юного зрителя и молодежных театров «Сеспельфест» и показ фильма «Мать». Подробнее в сюжете Надежды Морозовой. Она сыграла Таню Арбузова великолепно. Она сыграла роль леди Минфорд в «Коварстве любви». Да во многих ролях она тяготеет к трагедии, трагедийности, с выявлением сильных женщин, сильных характеров. Это была одна из моих талантливейших учениц. Это отзывы о выдающейся актрисе Вере Кузьминой, ее преподавателе из ГИТИСа. По-разному можно прожить отведенное нам время. Она была примером во всем. И как личность, и как мама, и как мастер сцены для всей страны. Делится автор и режиссер фильма «Мать» Марина Корягина. Там исторические кадры, воспоминания коллег, близких людей, сына, снохи. Драматурга благодарна судьбе за то, что рядом с ними работал такой человек, такая личность. Своим присутствием она всегда вдохновляла всех. Она находила для всех слово. Она давала пример, была живым примером. И ее бесконечное стремление к знаниям просто поражало. И в таком возрасте она продолжала учиться и, конечно же, учить. Учить. В этом, наверное, ее миссия. Хочу поблагодарить автора Марину Корягину, потому что она здесь собрала все периоды жизни Веры Кузьминой. Это очень хороший материал для нас тоже, для тех, кто остается, кто работает в этом театре. И очень хороший материал, конечно, для молодого поколения. Спектаклем Марийского ТЮЗа «Обломов. Теперь или никогда» по роману Ивана Гончарова открылся 7-й межрегиональный фестиваль «Сеспельфест». Тема «Русская классика на национальной сцене». В этом году мы выбрали непростую программу фестиваля, а именно русскую классику, задаваясь вопросом, может ли жить русское классическое произведение на сцене национальных театров, созвучно ли оно сегодня и увидят ли свои прототипы зрители со сцены, какие вопросы у них возникнут после просмотренных спектаклей, хочется с ними тоже обсудить. Принимает участие в фестивале 4 коллектива, это 2 марийских театра, татарский театр и, конечно же, наш театр юного зрителя имени Михаила Сеспеля. Программа фестиваля рассчитана на молодых людей, истинных поклонников русской классики и театрального искусства, обладателей пушкинской карты. Завершится Сеспельфест 17 ноября показом драмы Чувашского ТЮЗа «Гроза» по пьесе Островского. Надежда Морозова, Бахтияр Велиев, Национальное телевидение Чувашии.